Этот фильм рекомендуется в качестве наглядного пособия тем, кто, известные слова Мефистофеля «Я часть той силы, что вечно хочет зла и вечно совершает благо», воспринимает как руководство к личному действию. Московское время 0 часов 3 минуты. Сквозь шепот вдохновенных суеверий здравый смысл говорит нам, что жизнь — только щель слабого света между идеально черными вечностями. Разницы в их черноте нет никакой. Но в бездну преджизненную мы вглядываемся с меньшим смятением, чем в ту, которой летим со скоростью 4500 ударов сердца в час. Владимир Набоков. Недавно сделал открытие, открыл я недавно словарь. Оказывается, совесть — это нравственная категория, позволяющая безошибочно отличать дурное от доброго. А как же быть, когда идет борьба за идеалы лучшие надежды? Ну, а в борьбе нельзя без топора, а где топор, там щепки неизбежны. И как же быть тогда, и как же быть тогда, и как же быть тогда? Я не знаю, я ведь только говорю, что совесть — это нравственность.
уже лет 100 небесную механику изучают в школе. И восход солнца давно не таинство. Только почему мы замолкаем перед этой окровавленной надеждой только что родившегося утра? Быть может, видится нам в этом победа жизни в ее тщетном споре со злом. Но спор ли это? Более всего он похож на сговор пирующих во время чумы. То ли жизнь собирает свой страшный урожай, то ли смерть. Нравственные категории, увы, не входят в научное описание природы. И ненасытность голода жизни мы пытаемся выразить в бесстрастных понятиях энтропии, градиента, разности потенциалов. Все это верно, но кто-то из поэтов сказал понятнее: чем ярче свет во тьме горящий, тем ночь темней. Послушайте, как просто выражена сущность жизни в словах живописного наставления Леонардо да Винчи. Чтобы изобразить правдиво пламя свечи, помести ее на фоне более темным и окружи источник света темным ореолом. Итак, свет жизни во тьме хаоса. Похоже, жизнь навсегда обручена со смертью, как свет с тьмой. Но какова высшая цель этого вечного и нерушимого союза?
Вот условная модель распространения нервного импульса. Возникшее бесчувствие, расплата за возбуждение. Пройдет время, и станет возможно прохождение следующего сигнала. Жизнь тщательно отмеряет мгновения чувств и бесчувствия. И только человек от невежества или жестокости берется устанавливать эту меру произвольно. Миллиарда лет мы в сговоре со смертью ведем войну за информацию, энергию, вещество, а голод жизни не проходит. Наш аппетит только разгорается.
Сегодня разность потенциалов между нами и природой бесконечно возрастает. Но мы так долго убеждали друг друга в своей избранности, что в конце концов в нее поверили. И еще поверили, что нам не надо ждать милости от природы. И наша главная задача — как можно быстрее ее съесть, слопать, сожрать. Ведь он уже приходил много раз, этот самый конец света, когда от жестокости или невежества мы разрушали веру в свет. И тогда наша жизнь превращалась в круговую поруку лжи, круговую поруку тьмы, круговую поруку смерти.
рука мажет, как копоть. Я беру чью-то руку, а чувствую локоть. Я ищу глаза, а чувствую взгляд. Где выше голов находится зад. За красным восходом розовый закат. Скованные одной цепью, связанные одной целью. Скованные одной цепью, связанные одной. Здесь можно играть про себя на трубе, но как не играй, все играешь отбой. И если есть те, кто приходит к тебе, найдутся и те, кто придет за тобой. Так же скованные одной цепью, связанные одной целью. Скованными одной цепью, связанными одной целью. Скованные одной цепью, связанные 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 одной целью. Скованные. Ухожу, ибо в этой обители бед ничего постоянного, прочного нет. Пусть смеется лишь тот, уходящему вслед, кто прожить собирается 1000 лет. Вместо солнца весь мир озарить не могу, тайну сущего двери отворить не могу. Море мыслей нашел я жемчужину суть, но от страха на свет не могу повернуть.